Всем привет, с вами доктор Назар с MyClinic Башакшехир. Я хотел с вами поговорить о последней у нас, что родители жалуются на продолжительный кашель у детей, особенно после ОРВИ или после короны или после любых заболеваний верхних дыхательных путей, что вообще не проходит кашель. Почему так? Я хотел сообщить вас, что, к сожалению, многих врачей и родителей что не знают о синузитах. Синузит – это заболевание пазухи, которые находятся в черепе, и они, к сожалению, дают такое продолжительный кашель и выделение с носа. Все думают, что это аллергические выявления на какие-то предметы. Ну, к сожалению, это не так. Это просто воспаление пазухи. И можно сказать, гайморит, особенно у детей, потому что там пазухи, короче, они там инфицируются больше всего. Идет раздражение слизистой оболочкой пазухи, и гаймориты там можно таким новым способом их очистить и лечить без антибиотиков. Здорово.